Коршунова Кира, стих «Блокадный Мишка», автор Болдырева Ольга Михайловна. Печь, буржуйка, совсем остыла, стало в комнате холодно слишком, в целом мире время застыло, тихо хнычет мой младший братишка. Одеяло больше не греет, мы лежим, прижавшись друг к дружке. За окном воют злые метели, стала камнем холодным подушка. А вчера также выла сирена, и кричали на улице люди: «У мамы сегодня смена, значит, хлебушек вечером будет». Брат сжимает в своих объятиях Мишку с левой вырватой лапой. Мама в печке сожгла все платья. Без Мишки он очень плакал. Расскажу я тебе, братишка, о том мире, где только лето. Я читала об этом в книжке. Там, наверное, папа наш где-то. И бабушка наша. Ты скучаешь по ней, братишка? А может, и к лучшему даже, что звучат твои всхлипы все тише. Ты поспи до прихода мамы, и горячий чай у нас будет. А во сне тебе приснятся страны, и не знают о войнах люди. Все закончится скоро, конечно, нас спасут, будет все как надо, лишь бы только маму дождаться. Тихо падает старый Мишка, тот, что с оторванной лапой. Я толкну осторожно братишку. Ты зачем его бросил на пол? Очнись! Возвратилась мама! Почему ты молчишь, братишка? Столько лет прошло, а в кошмарах мне снится плюшевый Мишка.